Commander, I've got Admiral Anderson on the QEC. Patching him through to you now. Shepard. Admiral, how are you holding up? Day by day, Commander. Yeah. Hackett sent me a message about this apartment. I want you to have it. Take it off my hands. Are you serious? You need a place that's yours. Somewhere to recharge. Clear your head. Kaylee wanted us to settle down there. Thing is, the longer I'm on Earth, the less I want to leave. And I want as few loose ends out there as possible. Like I said, you'd be doing me a favor. That's very generous. It's practical. We need you in the best shape possible. Rested. Focused. If you say so. Thank you. And make yourself at home, dammit. It's yours now. I'm sure I can manage. Okay, good. Been meaning to do that for a while. I'll talk to you soon. Be careful out there, Anderson. You too, Shepard. С вами снова канал Грация, это Китария, и вот так вот я удачно решила проверить, что это за личные апартаменты. И просто получила такую нифиговую, блин, квартирку от Андерсона, как подарок, что ли, я не знаю вообще, что это, но большое спасибо. И я так поняла, типа, сейчас началась... То, что весь экипаж Нормандии, есть несколько вещей, которые нам нужно обсудить, Джокер. Встретиться в суши-баре. Ладно. Я так понимаю, начался отпуск, да, экипажа Нормандии, как говорил адмирал Хакет. И, честно говоря, этого не очень хотела. Я и не помню, что здесь вообще должно произойти. Но я так понимаю, на Нормандию я больше не могу попасть, и мне нужно следовать по той линии, которую он мне сейчас предлагает. Неплохая джакузи, блин. Вообще, квартира была адовая, кошмар вообще. Она огромная. Ну да ладно, неплохой подарок, но, блин, придется что делать. Я, конечно, хотела другие миссии выполнять, потому что там есть еще доктор Брайсон. Но вот я неудачно решила, не знаю, удачно-неудачно, но, в общем, решила проверить личные апартаменты. И в итоге, я так чувствую, попала на длинную какую-то сюжетную линию. С чего-то вдруг со мной решил встретиться в суши-баре Джокер. Я не помню уже, проходили мы третью часть давно, но какая-то такая муть здесь была. С этим связано, с этой личными апартаментами, и довольно надолго. Ну, что делать, придется проходить. Ну, конечно же, нас пропускают без очереди, мы же Шепард. Господи, шагает он так ужасно. Commander Shepard, your table is ready. Вот так вот. Сплошной блат. Ладно, это не блат, это так. Это потому что Шепард, потому что мы Спектр, потому что... Ну, в общем, просто потому что... Ладно, интересно, что же Джокер мне скажет, интересно. Зачем он вообще хочет со мной встретиться? Hey, Shepard, not bad, huh? The sushi place is serious. Like, French guy at the door serious. Only had to save the galaxy twice to get a table here. You see the line outside? But here I am, drink in hand. Best pilot in the universe. Эта женщина хотела к нам, что ли? Типа мы ее должны знать? Ну, вроде как нам она показывала, что она хочет подойти. Strangers are poking around in my ship. I mean,
your ship. Мы же в отпуске. The best thing we can do right now is Parker and let the techs do their work. Yeah, you're right. Maybe an oil change, space tire rotation. Right. Trust me, it'll do her some good. Oh, I trust you. Not sure about those shifty aerospace engineers. Столовый серебро. We'll let someone else do the work for once. Hackett's orders. You're on shore leave. Yeah, whether we like it or not. I'm sure you'll manage. I may need a drink that comes with an umbrella. I'm the first human specter. I'll get you two umbrellas. Awesome use of power, boss. So, your email said it was important? My email? I'm here because I got a message from you. Вот оно как. I didn't send anything. Commander! Excuse me. Sorry. Nine's business. Commander, this is urgent! I don't think that's the umbrella lady. Commander Shepard, I'm Staff Analyst Maya Brooks. Alliance. Excuse me. Alliance Intelligence. There are people trying to kill you. Да, это как бы не новость. Ну да ладно, да, он в курсе. No, I don't mean Cerberus and the Reapers. I mean other people. New people. They're... It's... Someone is hacking your account. Comm channels, personal records. They're targeting you specifically. Targeting me? What do they want? The intel isn't definitive yet. Last time I guessed without definitive intel, we almost landed troops on a gas giant, which is bad. Hang on, Brooks. Take a breath. From the top, what do you know? Excuse me, you don't have a reservation. Походу, начинается. Что за фигня? Пришел поесть суши, блин, в суши-бар. И теперь Шепарда кто-то хочет убить, непонятно кто. Я не знаю вас, ребята. Наемники какие-нибудь. Stay there, I'm coming. Joker. Find the crew. I'm going after her. Find the crew. Got it. Hey! You used me as bait? Go. Ну, вроде как, да. Что происходит? Ладно. У меня чертов пистолет. Hang on. И их очень много. Блин, я мажу. Что? У меня патронов мало. Мало патронов. Все очень плохо. И я не могу тебя отхилить. Да ладно. Вы издеваетесь, да? С пистолетом. С минимальным количеством патронов. И без хилок. Блин, еще гранаты. Это жесть. Один патрон. И я его промазала. Все. И нигде не вижу боеприпасов. Вообще нигде. Ладно, придется так. Прекрасно, блин. Может, хотя бы он выкинет патроны. Ага. Угу, точно. Так, ладно. Думаю, что я их здесь нигде не найду. Мне нужно добраться до Брукс. Вроде как. Я надеюсь, если я начну ее... Ну, если я ее вылечу, то начнется кат-сцена. Потому что я не думаю, что здесь будут валяться патроны. Только гранаты, которые кидают вот эти вот пехотинец-наемник. Сейчас я иду. Без патронов, но я иду.
И да, аллилуйя. Боже, как самоотвержен. У Шепарда нет ни одного дня, даже в отпуске, когда он может отдохнуть, и его никто не будет пытаться убить. Не, это невозможно. Для Шепарда это нереально. По-моему, все только даже хуже становится, когда он ушел в отпуск. Ну, это так, одно слово только. И только то, что мы не можем попасть на Нормандию. Он просто не дает возможности, потому что вот сюжет идет и идет дальше. Катсцены меняются одна за другой. Да ладно, ты жива? Если бы. You got hit. I know. I used Medigel. A lot of it. All of it, actually. And now everything is a little bit bouncy. I think you used too much. So, can I help with anything? Alert C-Sec. I'll look for a way out. Не-не. Нафига ты опять забираешься? Или все? Мне нужно вот сюда, я так понимаю, перепрыгнуть, да? Угу. Не, не могу я себя вылечить. Get a shuttle over there. I'll find a way across. Okay, right. So, it turns out CSEC has the whole area locked down. It's gonna be a tiny bit tricky to get you a shuttle. Keep at it, Brooks. Oh, also, stay off your comm. Well, except for me. It's hacked. That's probably how they... Он просто стоит на перекуре? Соларианец, обалдеть. Yeah, I'm sensing that. Куда я вообще иду? Так. Патроны вижу. Забрала, ладно. Уже хоть что-то. Правда, их надолго не хватит. Еще один. О, Лиара. Я рада тебя слышать. Блин. Все, опять нет боеприпасов. Не переживай, это моя подруга. Боевая подруга, поэтому лучше... Лучше помалкивай, Брокс. Я вообще не знаю, кто ты такая. Появилась, не возьмись откуда. Разведка Альянса. Что-то я сомневаюсь, но да ладно. Посмотрим. Прекрасно. Блин. Я не сразу заметила, что нет боеприпасов. Поэтому как дебил высовывалась и думала, блин, что ты не стреляешь? Заело, что ли?
Commander, sounds like you're in a shitstorm. Just hang on. Everybody's headed your way. Good to hear. Ну уж постарайтесь, блин, меня вытащить отсюда и помочь с этими наемниками. А то с одним пистолетом, блин, и опять без боеприпасов далеко не уйдешь. Угу. Тридцать. Всего 30, блин, или 36, сколько, непонятно. It's locked down. Right, because of the lockdown. Can you get through? I'll try to override. Authorization required. Confirming inspector authorization. 49-й уровень. Да ладно, он мне прям так нужен. Да, все под контролем, точно. У тебя, может быть, Шепард реально все под контролем, но у меня что-то нет вообще. Еще один. Вроде да. Understood. Okay. Brooks over. No, out. Brooks out. Over now. Brooks. Oh, damn it. Да не важно, Брукс, господи. Вообще говорят, они там конец связи. Ну, у них это, если на английском, там Brooks out и все. Ну, точно так же, как и Hacker Out было, и Shepard Out, Anderson Out. То есть просто тупо конец связи и все. Over, out. Спасибо, Лиара, что пришла мне на помощь. Да это уж точно. День вообще не задался. Я так и не успел поесть суши. Ой, да ладно, Ляры. Я понимаю, что тебе нравится Шепард. В принципе, ты мне тоже нравишься, но у Шепарда роман с Джек. Не знаю, зря, наверное, конечно, но просто мне хотелось посмотреть, и все. Милый прикид. Stand back. One moment. Hello. Could you please open the gate?
Ага. Thank you. Спасибо. Please leave. А Шепард уже все разгромить хотел, убить его, или я не знаю. Да не смог бы ты так, ладно, ты Шепард. Тебе надо все сразу, блин. Если кто-то запер дверь перед твоим носом, все, я пойду и разобью ему нос. Ну или что у него там вместо носа. Да, прекрасно. У них шаттл от Альянса? Бред какой-то. А Рекс что тут делает? Пришел и зарешал. Ну, как всегда. А только каким образом он тут появился? Ну да ладно. Он же был на своей планете, что там продолжал потомство свое, генофакта вылечили. Он должен был быть занят. Что за оружие он мне дал? Но эти наемники все никак не успокоятся. Тысяча патронов. Странная какая-то пушка вообще. Ого. Вот так вот, да? Вот так вот она умеет. Да, все нормально. Давай уж побыстрее, Джокер. Что-то долго ты. Спасайте своего капитана. А то что у вас за команда такая, да? Капитан вечно вас спасает. Да. Там в некоторых случаях даже отдает жизнь за вас, а вы что-то мешкаете с этим. Это просто жесть какая-то. Я еще по своей могу попасть, но как-то пофиг уже. Что он сказал? Все, я могу в шаттл идти, в зону высадки. Да, да, сейчас уже бегу, все. Бегу, бегу. А, вот вижу. Ну, наконец-то. А, или это они прилетели? Это, наверное, этот, шаттл СБЦ. Угу. Странно как-то. Что кто-то есть из этих, из предателей в СБЦ? Да неудивительно, но не хотелось бы. Без понятия. Угу, шаттлы СБЦ. Да ладно, успокойся, это все нормально. I got medigel, but still, I took a desk job explicitly to not get shot. And you killed 100 guys with a pistol. Ой, да ладно, Шепард, это не впервой. I mean, who does that? Well, you, I guess. But besides you, they said the medigel might make me jumpy. Do I seem jumpy? Mm-hmm. How did you get mixed up in this? I monitored data for Alliance Intel to prevent fraud and hacking of officer IDs. Like, someone using an admiral's pass to get into a nightclub on the Citadel when that admiral is fighting on Tuchanka. I wrote a tracking program. It's really neat. I named it Mr. Biscuits, after my cat. Brooks. Right, sorry. Anyway,
Mr. Bis... my program detected a breach in your classified files. Soon, everything we had on you was compromised. Personnel files, mission reports, everything. Since when does hacking personnel records involve heavy weapon fire? Think of what criminals could do if they had Shepard's military access codes. Or Spectre codes, even. Explains why they need you dead, Shepard. Nothing to stop them till the damage is done. Okay. Let's figure out who they are and shut them down. Ideas? Maybe. That pistol you picked up. For such a tiny thing, it packs a punch. Never seen anything like it before. Nor have I. Let me see if I can dig something up. Well, ну ты уж постарайся. But I should warn you, I haven't found anything yet, and I've been digging pretty deep. I'm sure you have. Glyph. Collating relevant intel for review, Dr. Tassoni. Thanks. All right, the hour is on point. What about the rest of the crew? Yeah, what about those slackers? Joker, you've been busy. I found some folks who actually like being shot at. Permission to come aboard, Shepard? Добро пожаловать, да. Наконец-то вы пришли, моя команда. Что-то вы задержались. Ладно, не суть. Короче, это была просто какая-то жесть. Я не знаю, что вообще происходит. Ну да ладно. Кража личности. Что за кража личности? Что вообще происходит? Кто пытается меня взломать? Данные спектра, все это. Ладно. Походу, дело это надолго. Вот. Поэтому я еще немного в небольшом шоке, но на этой, не знаю, счастливой, ну, приятной, наверное, ноте закончу я эту серию. Спасибо, что смотрели, подписывайтесь, ставьте пальцы, и мы увидимся в следующей серии по Mass Effect 3, продолжение личных апартаментов. Всем пока!